Я хочу мира в нашей стране, не хочу этих мирных этих жертв. Не хочу, чтобы никакой войны не было в Донбассе и вообще в Украине. Хочется поскорее вернуться домой и жить в мире, в дружбе, с согласии. Ну, конечно, очень жалко за все, что происходит в Донецке. Мы садим каждый день со званиями, с друзьями, которые там остались. Это наш город Донецк, в Донбасс. Все переживаем, надеемся, что чем быстрее тем лучше станет мир, мир на головой, что все люди будут довольны, но мы переживаем, будем стараться через наши игры, через наши очки чуть-чуть помогать нашим болельщикам, которые находятся сейчас в тяжелой ситуации. Я тоже, как Донецкий, все, что в этой жизни, все, что, как и все мы здесь, как и все, все у меня, все там. Я также переживаю, как любой человек, любой житель. То есть я считаю себя, ну, как Донецким, потому что у меня там все, Вся моя жизнь там.